Всем привет! Вы на канале Пупс ТВ. Вот гуляем с Ярославкой. Вот. Кстати, вот купила 3 бодика в фамилии за 129 рублей. Это все 3 бодика, то есть по 40 рублей каждый. Вот такой беленький. Там еще для Тимура купила в полосочку. И беленький с какими-то надписями. Вот. Опять же здесь, на этом же месте гуляем. Вот. Как-то так. Прям вот здесь где-то будем недалеко. Гулять, наверное, даже туда сейчас чуть-чуть пройдемся. Вдаль. Вот как-то так. Ползуночки и тепленькие одела с носочками. Это еще с дома мы были одеты. Ночь спали так. Бодик вот одели. Такой вот. Клевенький. Шапочку также обязательно делим. Также взяла накидку прозрачную, но пока, я думаю, не стоит накидывать ей. Так, как-то так. Разворачиваемся. Вот как-то так. Вот как-то так. Ой. Яма небольшая. В этот раз ее объезжали. Сейчас поглубже она стала чуть-чуть. Ну, вот как-то так. В следующем видео я думаю взять Тимура. Для Тимура не надо будет брать колясочки, только надо единственное взять для него какие-нибудь сапожки. Ну или просто колясочку сидячую. Возьмем в следующий раз. И вот как-то так будет. Здесь тенечки прям хорошо. Такая вот природа вокруг. Вот как-то так. Такая вот природа вокруг. Вот как-то так. Гуляем. Опять застряли что-то. Что-то опять застряли. Кстати, можно вот здесь прокатиться. Здесь прям дорожка такая. Как будто коляска уже здесь ездила. Причем наши коляски об травку колеса не путаются. Нет, там было лучше по земле. Ладно, сейчас тут проедемся. Ой, это у нас штучка такая вертится. Да тоже брать в руки. Упс, там машина едет. Посмотрим, где она сейчас проедет. Где она едет, Ксения?
А туда она поехала, да? Или оттуда. Там кто-то остался. Так. Так, стой. Коляску надо повернуть. Сейчас Зарк, наверное, уже маечку оденем ей. Причем даже без ничего, наверное. Только кроме ее. Именно плечики надо укрыть. А, прям вот здесь, вон, сейчас там полянка есть небольшая. Потом, если видно вам, вон там поляночка есть. Мы сейчас там на этой поляночке как раз развернемся. Вот она, прям поляночка, вон. Если вам видно. Сейчас вам также покажу. Речку, да. Осторожно. Вот, смотрите, стрекозка. Вот там. Ну, сейчас поближе покажу. Ой, улетела стрекозка. А, не, вот она. Вот она, видите? Вот, вон она. Ну, улетела она. Стрекозка. Просто вообще шикарно. Сейчас, наверное, вот здесь мы просто развернемся. Вот, смотрите, это вот намывает песок. Речка, да. Как-то так. Все, разворачиваемся, едем обратно. Только, наверное, по этой едем обратно. Все, ей нравится, он сидит и улыбается. Да? Надо еще нам, скажи, круг может какой-нибудь, чтобы плавать. А так все нормально. Но плавать уже будем в следующем году. В этом году я не разрешу водичку. В следующем году нам будет годик, поэтому будем плавать. И, в принципе, будем в этой коляске. Она делается как сидячий вид. Это у нас сейчас просто лежачий. А еще делается полулежачий. Так. Ага. А здесь мы не выйдем. Здесь придется выезжать. Колеса уже, видите, грязные. Были прям чисто розовые. Ну и это, в принципе, второй раз мы вывозим на природу эту колясочку. Такая вот клевая. Сейчас вдалеке посмотрим на нее. Ползуночки. Вот эти вот ее ползуночки. Да, скажи? Ползуночки. Так, и вот двое носочков. Кладу их в ползуночки. Не потерять их. Так, ползуночки. Ползуночки надо вот сюда. Давай боди снимем этот. Оденем вот такой боди маечку. Такой вот. Беленький. И в нем будет не жарко. Спокойничко. Тянем. Да, Ярослав. Тимур будет. Тимур у нас в садике. И уже время 10-16, уже покушал, сейчас гуляет тоже на свежем воздухе. Так, и оденем беленький боди. Вот, смотрите, теплоход едет. Сейчас вам сниму теплоходик. Сейчас увеличу. Вот. Это едет теплоход такой. Сейчас поближе чуть-чуть засниму. Может перелететь. Нет, не надо перелететь. Да пройдет, в принципе. Такой вот теплоход.